Странно. Я что, получается, забрела в чаш дремучего леса? Как же здесь скучно. О, вижу, кто-то идет. Можете попросить помощь, а то мы с Саблей тут застряли. Хорошо. Типа уходят. Эй, а кто здесь был? Я не понял, куда они ушли. Пока-пока, мы уходим. Что? Так не может быть. Мы понял,